На самом деле мы с вами, ребят. Я попрошу ваше командование, чтобы вы не знали до упора. Если кто захочет поговорить, давайте сядем, обсудим. Если кто-то сомневается в моих мыслях, вот, в чем-то, давайте, давайте поговорим. У них там даже священники есть. Ну, правда, что-то совсем не православное. Судя по молитвам, короче говоря, абсолютно не православное. Вот. бросают не анафему, а проклятие в вашу сторону. Бог никого никогда не проклинает. Бог в лучшем случае отворачивается от людей. Но никогда никого не проклинает. Всех он держит своими сыновьями. А тех, кто в погонах, он за них, даже в церквях и храмах, всегда читается отдельная строка. За, за Богом страну эту и воинство ее. Всегда, везде, во всех церквях. Тот, кто оттуда с трибуны кричит «Анафиму вам!» Проклятие вам. Это не священники, ребят. Это переодетые в рясы. Ну что, ребята, держитесь. На вас сегодня все. На ваших плечах эта страна. Простите, что так получилось. Мы, старшее поколение, наверное, должны были как-то по-другому все это делать. Чтобы не доводить до такого. Меня, конечно, удивляет то, что со стороны Сума сегодня, вот я сейчас шел к вам окружными путями, со стороны Сума снова подводится бензин, снова подводится шины. Зачем, если вы взяли, отбили уже кусок, снова открыли, снова потоком идет, идут машины, короче, с бензином, шинами и прочее, тащат все на Майдан. Наверное, кому-то мало тех 40 жертв, которые за эту ночь насчитали. Вот. Мало для оправдания, мало сказать, ну что ж, всего-то 40 человек погибло. нормально власть.